где да. пожалуйста, вот было сразу понимание, почему вы люди вышли на Майдан? Да, потому что вот жизнь, что-то не устраивало, не устраивало армию, не устраивало... Было понимание? А я, ну, естественно, да. Ну, как бы мы очень тщательно следили вообще за собой тебя И, конечно, после власти у, у нас было очень серьезное понимание, и то, что народ стремится к чему-то то, что страна очень таких людей И именно так эти события воспринимались в Канаде, потому что то, что передавалось в телевидении, то, что передается в телевидении, то, что община, в канадской украинской и как бы это не оставило людей. Она была в командировке в Лондоне, а потом в Париже. Ну, а тут уже недалеко и до Кирова. Да, сколько тут по карте? Да, главное, что старшая сестра с дочкой приехали. То есть собралась весь вывод. От нас. Все две дочки, да? Также в Германии тоже приезжает, ну, два-три раза максимум. Да. Вот мы видели, да, насколько украинская диаспора была поддержание границы и э, у меня лично да складывается впечатление что э, вот диаспора имеет влияние на принятие решений э, правительства за рубежом ну, Это, она может знаете, нет, ли, вот, впечатление, э, вот внутренние какие-то впечатления есть и, вот э, Имеет вес диаспора, вот, мнение диаспоры, вот, как поддерживает народ свои ну, корни, скажем так, на Украине. Угу. Естественно, у нас в Канаде самая большая часть диаспоры украинской, которая приехала в начале 20 века. То есть иммиграция после угу. деталь да. Есть еще и третья война, это после Второй мировой войны. Mm -hmm. И потом еще одна волна эмиграции, это уже после распада Советского Союза. и эта диаспора, она как бы сейчас очень тесно сотрудничает с правительством, у них имеется. То есть в Канаде сейчас проживает 1 миллион украинцев из 30 миллионов. То есть это большая составляющая. И они имеют очень большой как голос практически особенно на тех территориях, где украинцы исторически оседали. То есть это провинция Соскочевана, это провинция Манитобы, провинция Альберты. И я знаю, что после происходящих событий в феврале, например, Манитоба выделила как минимум 25 тысяч долларов помощи на медицинскую помощь, оказание медицинской помощи на Майдане в Киеве. Эти деньги направлялись в госпитале. Соскочеван выделил определенное количество средств на, на поддержание Украины. То есть каждая провинция из-за того, что у нас э, очень такая децентрализованная децентрализованная система в Канаде, ага. а, у каждой провинции есть свое а, правительство, ну естественно федеральное правительство. И сами провинции имеют право решения на распределение средств. А, и там, где диаспора наиболее сконцентрирована, там очень большая помощь а, поставлялась на Украине. И до сих пор она поддерживается. И я знаю, что а, сейчас а, как бы идут разные программы а, устанавливаются в Канады для а, как бы, приемов и студентов, и люди, люд, людям, которым необходима помощь, не они тоже, ну, то есть которые преследовались, например то им открываются как, какие-то пути для более облегченной миграции. Э, ну, то есть Канада, она действительно, то есть, и начиная с нашего премьер-министра и заканчивая провинциальными структурами, они э, поддерживают Канаду. Где видение и каждые полгода вот сюда видение того, ну, Сейчас много говорят о децентрализации, ну скажем так, от федерализации, да, перешли к вопросу о децентрализации власти. Mm -hmm. Вот по вашему мнению, для Украины это свойственно. Mm -hmm. Мне кажется, что yeah. децентрализация она имеет смысл только в том случае, если структуры, то есть если регионы достаточно, сама называемые, которые могут организовать собственное как бы, самоуправление. Но, так как страна у нас на сегодняшний день, то во есть, во-первых, у нас нет опыта такой работы, такого правления. А, Во-вторых, развитие некоторых регионов очень слабое. А, очень неравномерное распределение ресурсов в Украине. И в-четвертых, то, что каждый регион может вложить в эту федеральную систему, это ну, это очень большая разница между Поэтому я не уверена, что это будет максимальный вариант, но опять-таки же это моя личная на сегодняшний день. Может быть, в будущем, если регионы поднимутся. Я просто уверена, что страна должна развиваться изнутри, по-любому, потому что на сегодняшний день такая ситуация сложилась только потому, что видите, как в разные стороны, либо с Россией, либо в Европу, либо опять в России, либо опять в Европу. И изнутри подрывали свои же. Да, да. То есть здесь необходимо, чтобы да. страна развивалась. да? Вот. Чтобы что страна быть, стала на ноги именно изнутри. Ну, я не хочу сравнивать, конечно, с Белоруссией, но, например, то есть Белоруссия Беларуси тоже свои проблема, но то, что сделано было с экономикой, например, в Беларуси, приводит вот, очень интересный пример, потому что они сфокусировались на тех отраслях, которые а, за последние 20 лет, которые приносили стране именно вот внутри, обеспечивали страну полностью, да, то есть, например, там. Машинобудование. Да. Белшина, завод. Вот, то есть, на, на самом изначальном этапе а, были открыты, то есть, на Украине, были открыты бы начали, как бы, поставки разных продукции разных индустрий, но не было именно построения собственной системы изнутри, для того, чтобы поставлялось хотя бы на Украину, а затем уже думала о сайт этих картами. То есть мне кажется, что на сегодняшний день страна должна сфокусироваться на построении своих самых сильных индустрий для того, чтобы raise revenues. Сейчас Это модель новый, скажем так, в Канаду есть большой приток украинцев именно вот сейчас? И что хотят молодые люди сейчас? И вообще ждут И, ли там украинцев? Ждут ли там украинцев? Вы знаете, Канада, она всегда ждет иммигрантов. Но я буду говорить о Канаде, но не буду как понимать о других странах, потому что я просто более близко ну, с знакома. А Канада – это страна, которая, в принципе, зависима от иммиграции. То есть там очень большой приток иммигрантов каждый год просто из-за прироста населения. И да. трудовые ресурсы нужны. И трудовые ресурсы, и То есть канадская иммиграция, она больше происходит по так называемой scale work. Это то специальности, то, что необходимо экономике. Да? Ага. То есть есть определенные циклические изменения в экономике Канады, которые регулируют поставку Трудящихся, да. То есть когда я еще подавалась на иммиграцию... Этот процесс регулируемый? Да, естественно. То есть канадское правительство, у них определенный план по набору иммигрантов, то есть если необходима определенная профессия, то есть когда я подавалась еще несколько лет на иммиграцию, очень актуальными были медицинские работники. Сейчас медицинские работники не так актуальны, как на сегодняшний день. То есть в зависимости от того, как развивается экономика, им необходим определенный набор специальностей. Украинцы, естественно, они всегда... Ну а, а как с обеспечением? Украинцы приезжают, их обеспечивают жильем, например, а, у нас этот вопрос очень острый. А нет, там? Вы знаете, у нас то есть канадская система иммиграции построена на том, что никто ну в принципе никого не, не обеспечивает. Mm -hmm. да? То есть ожидается, что люди, которые приезжают, они будут вкладывать в экономику, зарабатывать, платить налоги вкладывать в экономику. Ну если план. Но Ну, если план по профессиям да. берете, профессионала не обеспечивает. Нет, нет, там нет обеспечения. От предприятия, например. Ну, есть очень, как бы, если это очень специализированная профессия, то есть если это где-то работа, например, на нефтегазовых, ага. там, где проходит нефтегазовая добыча, да, и у них как бы отдаленные там участки, то тогда они могут предоставлять так, там или общежитие, или там жильем обеспечивать. Но, в принципе, это не... Да, нет. Там да, сейчас даже ввели дают визу, разрешают. Вот, допустим, я хочу, нет, на 10 лет, но с условием, что они мне социальную защиту, никакую. Даже медицинскую страховку я оплачу сам, не живу 10 лет. какой да, хочешь, хочешь. вид на жительство не, нужно Нет, это, не это просто, это просто это как виза для проживания, Потому что а, и Канада был, да, долгосрочная виза, и Канада привела именно по причине того, что очень многие мигранты а, привозили а в какую страну свои семьи, и это предлагало очень большую а, ответственность на медицинскую систему. Потому что в основном семьи, которые привозились, это были родители и пожилые люди, которые то есть 75% канадской системы здравоохранения, она рассчитана именно на эту категорию людей. А, и они ввели вот эту программу специально для того, чтобы люди больше просто ответственности брали а, за, ну, по уходу и по а, обеспечению своих семей, которые они приносят сюда. Вот такая программа у них существует уже два года. Но вообще, как бы, миграция, она, в принципе, доступна. То есть, в миграцию, я знаю, что очень много украинцев дается. Не знаю, у них есть связи с украинской общиной. Так что, это надо всегда... просить сравнить две системы здравоохранения, наверное, лишнее, да? Вы знаете, у меня была встреча с Министерством здравоохранения три года тому назад. Я как раз по работе приезжала и написала с ними по системе аккредитации и обеспечения качества учреждения И на тот момент они просто были не готовы, потому что система, они рассчитывают на поддержку. То есть их, их взгляд ну, был... На шару, в, в, сделайте, но мы ничего не платим. <связываем> да, то есть они мне первый вопрос, который они задали, мне предоставляете ли вы финансовую помощь? Потому что они уже были, то есть делегация, с которой я общалась, с Министерством здравоохранения, они уже были в Канаде. И за это, ну, как бы, это оплачивалось Всемирным банком, например, или а, в Канаде есть канадская организация. Да, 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 принимающая Шара, Канад... Шара. Вот. А, то есть это был вопрос первый, который был задан. Крас уже, вопрос... уже нечего было, всегда. мы еще Шау, Шау. То есть о, о том, как внедрить страхование это или, ну я не знаю, какие-то многоуровневые медицины. Где уровни. у нас? Не, ну то есть речь, речь не шла. Гранты да. или да, то есть я моя задача была предложить высоту а, общества по именно построению системы потому что наша организация работает с разными странами именно по этому вопросу. То есть мы работаем с министерствами для того, чтобы либо купить, либо построить им систему аккредитации в здравоохранениях. Но на тот момент, когда я приехала, они к этому не были готовы, потому что либо они искали средства, на которые это можно сделать, либо они ожидали, что мы это сами предложим. Поэтому на И тот момент у нас мы не мы сложилось сотрудничество. Ни одно лечебное учреждение на Украине не выдержит их аккредитацию. Ни одно. Да? Ну это да, как, как бы, да, подход, естественно, серьезный, а стандарты как бы, очень высокие, но тем не менее мы работаем с разными, с разными странами, даже если это касается таких элитных учреждений медицинских. Печатать, то организовали этот сбор. Она и... Лилия Цириченко. Лилия Цириченко. Делает ли какую-то аналитику? Мы вчера с ее матерью, Лили нет, с матерью, с Ниной. Mm -hmm. И думали, что мы машину будем назад на руках нести. Это же не так. дай бог. Боже мой, дорогой, Я никогда а машина была Ниной? Ниной. Так что характерно, она проехала, говорит, давай твою поставим, трещать на мою. Она, да, еще будешь бежать в гараж, поедем на мою. Говорит, ты понимаешь, что у меня уже грязная машина, твоя чистая. Он ее будем Да, поехали. Ну, а потом, когда проехали, говорит, будешь деда слушать, или не будешь? Товар будем. Там дорога. Ой -ой -ой. Делает ли э, правительство Канады какую-то аналитику событий в Украине? Все-таки, ну как бы как никак потенциальная аудитория Украины ну, озвучивают ли какие-то такие моменты или, не, или нет? Вот не работа СМИ как там? Нет, а, а, работа а, СМИ именно. Цен, цензура есть нету, освещение есть нету. Идет ли какая-то аналитика, советы? Возможно, правительство собирается каким-то образом помочь? Ну, я вам уже описала как бы, то, чем помогает правительство, да, то есть это основном идет через официальные а, дипломатические пути а, и от провинции, которые более тесно связаны с, с Украиной. А, что касается СМИ, я считаю, что освещение именно канадское, то есть я слушаю разные новости, я слушаю американские новости, британские новости, украинские, русские, а, то есть освещение канадское, они, они довольно-таки объективны, а, то есть они очень... Умные похоже на освещение, например, с украинской стороны. А в Америке больше как бы освещение с такой, такой немного военной, практически точки зрения. Ну вот. А в Канаде, то есть освещались события очень, очень Вторая часть вопроса. Какие-то выходы из этой ситуации? Они называют, комментируют, а, что Канада, да. Канада, она на вот что такое? Вот интересно. Она поддерживает э, движение Украины больше, э, как вот западом. как посадили. То есть когда начинались все эти, то есть Канада верит в свободу, Канада верит в э, права людей. Канада верит в то, что страна должна принимать свои собственные решения. Канада поддерживает Украину и говорит, что то есть, наш а, а, премьер, он был здесь 22 марта, если не ошибаюсь, и он делал несколько заявлений, то есть если вы даже посмотрите интервью, а, он верит в то, что Украина должна внутренне принимать свои собственные решения. Либо это по выборам, либо это по политическим, экономическим вопросам, что никакая другая страна за нее не может принять эти решения. Это логично. Если мы не хотим, да. Даже вам правда. Стенка откидывается. Ну, мало. а... а <смех> <смех> пьют они так, как я. Сели мы с ним, выбили бутылочку, а Ну и говорили на тему ну, там, как у нас живется, что он. И он мне сказал, Говорит, Коллега, у вас э, наступ, то есть наступил такой кризис, уже да, СССР был, с которым вы уже не будете. И это случится в ближайшие 7, ну он, говорит, 10 лет от вас, это уже забылось. Самостоятельно доверили. Да, он говорит, если бы вы сейчас взяли менеджера, где-то тысяч десять со стран развит и дали им полное право распоряжаться. И говорят, тогда еще можно вырвать страну с этой кризисом. И то, говорит, уже сомнительно.